mother is now seeing her daughter off to on her school excursion to another city, making the daughter promise to wear her hat if it gets cold and to call home frequently. Отличный фон. Маэстро, запечатлейте меня. Давай. Сейчас, пленку перемотаю. Можно посмотреть? На, смотри. Только не урони, тяжелый. Boy and girl seem to be meeting here by chance for the first time, and the girl is very impressed with the boy's camera. Здорово. Прямо позорная труба. Тебя можно попросить? Что, тебя снять? Нет, Эльзу. Подругу, что ли? Нет, лошадь. Лошадь? А где ты ее держишь? В ванной или на балконе? Она колхозная. У нас аукцион скоро. Ее продадут. А-а-а. Ну ладно, ты напомни, я приеду. Щелк. The girl has just told the boy about her horse, inviting him to come to a horse auction in the upcoming future so that he can take pictures. Здравствуйте. Здравствуйте. А что вы здесь делаете? The man is riding around on his bicycle in the general area where the woman lives and hopes that he will spot her. She does see him from the balcony and then contrives to lock herself out of her apartment when she takes out her trash and tells him about her predicament. Вообще-то я шла в магазин. Да? Пойду переоденусь. Я пошла.
послушайте. Она, знаете, дверь захлопнулась. Что же теперь делать? Диспетчер? Ну, я диспетчер. Что там у вас стряслось? Здравствуйте. У нас дверь захлопнулась. Какая квартира? Какая квартира? 130. 130. 31. 131. Ну, хорошо, ждите. Спасибо. Сейчас. The woman has just called the superintendent on the apartment's intercom, telling him that she has locked herself out of the apartment and that she needs help to get the master key. Диспетчер. Ну что там? Это опять я, 131-я. А долго ждать? Да нет, недолго. Мастер будет завтра, после 9 утра. Ждите. Now the woman has gotten herself into more of a problem than she bargained for. It turns out that the superintendent cannot come until the following morning after 9 o'clock to fix her door. Ну, придумайте что-нибудь. Вы же мужчина. The woman has just told the man that since he is a man, it's his reason to think of something to do. Я уже и так хлопот доставила. Да. Ну что вы объясните своим, когда они придут? А у меня сын уехал в Пиарну на экскурсию. В Пиарну? Моя дочь тоже. Да? Да. А ваш в какой школе? 116-й. Это, оказывается, они вместе поехали. Анюта тоже. Man has invited the woman back to his apartment to drink tea. And during their discussion, it turns out that they talk about their son and daughter, and they find out that they're on the same excursion together. Это моя жена. Она погибла. Алло? Саша, ну как вы там устроились? They were looking at a photograph of the man's first wife, who passed away. Да, Саша, у вас там в группе должна девушка быть. Аня. The man has just received his phone call from his son on the excursion, and he asks his son if a certain girl is with him, who happens to be the woman's daughter. He then finds out, yes, the son and daughter have already met and have become friends. Я тебе потом все объясню. Мама ее здесь. Не идет. Послушай, каким-то манером твоя мамаша торчит у меня дома. Что? Откуда ты взял? Иди убедись. Мама, алло. Алло. Что случилось? The son is upset at the fact that that girl's mother has ended up in his father's apartment. But the girl is finding out for herself the real reason why from her mother. Ну что, как прикажете это понимать? А что тут особенного? Дверь захлопнулась. Не ночевать же ей на улице. Она что, и ночевать у нас собирается? Забавно. Я вижу, твоя мамаша излишней скромностью не страдает. Дурак. The girl has just explained to the boy that her mother was locked out and that she couldn't, of course, sleep on the street. The boy expresses then great surprise and says, what? You mean that your mother spent the night at my father's apartment? Алло? Пап, это я. Саша? Да. Саша, что случилось? А ничего. Просто так. Ты уже спал? Почти. А ты почему не спишь? Я спросить хотел. Дверь-то чего захлопнулась? Какая дверь? Ну, это. А. Ну, по рассеянности. Понятно. А как ее зовут? А? Не знаю, завтра спрошу. Да. Ну ты, папенька, даешь. Да ты что, Саша? Там все получилось совершенно случайно. Ну, захлопнулась дверь. The son calls his father to chide him about the fact that the woman stayed in the apartment. Алло. He asks his father, what's her name? The
father replies that he doesn't know and that he'll ask later, and the son says, "Oh, you're a great one there, Dad." Действительно, это была случайность. И мне очень жаль, что из-за меня вы должны оправдываться. The woman has just told the man, "You know, it really was an accident, and I'm sorry if I'm causing you any concern." Все-таки занятно. Вы что, живете в нашем или в соседнем доме? Я не знаю, где живете вы, но мы живем на Соловьиной 45. 45? Что ж тогда получается? У нее захлопнулась дверь в 45-м, очутилась в 5-м. Ты что думаешь по этому поводу? А что думать? Я не знаю, да и знать не хочу. То есть как? Ты соображаешь? The boy and this girl are discussing where they live, and since they appear to live quite far from one another, the boy is wondering how it happened that his father just happened to come upon her mother when her mother was locked out of the apartment. The boy then makes some nasty insinuations, to which the girl says he's very disgusting and that she doesn't want to talk to him anymore. Доброе утро. Привет. Ты что, не готов еще? А что такое? У тебя кто-то есть? Слушай, я не поеду. Да ты что? Ты же обещал. Я сегодня должен закончить теплицу. Ну, не могу, в другой раз. Я гнал специально машину через весь город. Извини. Такой крюк. Хочешь молока? Да ну, ты режешь меня без ножа со своим молоком. His colleague has come to visit him this morning because he promised to help him send up a weather balloon. The man does not want to tell him the real reason why he can't let him in the apartment and is trying to get rid of him in an unobtrusive way. Вот это я понимаю. Так надо встречать гостей. Да я ей говорил, что ты не можешь. Она ни в какую. Славик, это же чистое свинство. Быстро собирайся с нами. Даю тебе 10 минут. Люди придут на твою лекцию. Ты же обещал. The other woman had just barged into the room and not finding anyone, tells the man, "Come on, let's go. There's no one here." Ну, тебе что-то померещилось? Ну, что ты стоишь? Давай, собирайся. Ну, быстро. Вашу дачу нужно пережить, как стихийное бедствие. Ну, а теперь, товарищи садоводы, поблагодарим Вячеслава Михайловича. Thank you.
The Discovery Channel provides exciting, award-winning programs that enlighten while they entertain. Programs that travel through time, visiting the places, people, and events that have shaped man's destiny. Programs that unravel the mysteries of science and technology. Programs that triumph in the spirit and challenge of human adventure. Programs that explore the wonders of nature. The Discovery Channel, expanding your world. Ну а теперь, товарищи садоводы, поблагодарим Вячеслава Михайловича за содержательную лекцию. We are now returning to the Soviet feature film He, She, and the Children. As you can tell, now our hero is giving a meteorological lecture in an institute. Ну тогда я задам вопрос, который, наверное, интересует нас особо. Погода на ближайшее время. Да, насчет погоды. Ну что же, могу вас обрадовать, товарищи дачники. Метеосводка, составленная по данным метеорологической разведки, обещает ясную, сухую и жаркую погоду. Чего себе обрадовал? Да безобразие, у нас еще воду не провели. Может, мы все огурцы сгорят? Как вы, наверное, могли заметить, мы иногда ошибаемся в прогнозах. Будем надеяться, что и на этот раз ошибемся. Это было бы замечательно. Ну ладно. Пока еще давай не Тут нечего думать, Вячеслав. Тут только один вариант. Жертвовать надо. Вопрос чем? Привет! О, привет, Лера! The man's mind seems to be preoccupied with a woman, as he lost very easily at chess. Славик! Кажется, мои дела плохи. Сдаюсь. Это моя соседка. Она великий садовод и к тому же прекрасный человек. Зина вас просто жутко обманывает. А я верю. It seems as if the woman, Вячеслав, a good friend of this other woman, has just been introduced as if for the first time to the hero. Он очень робкий мужчина. Да, что-то не похоже. Мне даже хватит смелости напроситься к вам в гости. Как это? А? Ну, на садовый участок, конечно. Давно мечтаю приобрести себе тоже. Надеюсь, поделитесь опытом. Идемте, раз уж вы такой храбрый. А шашлык? Слав! Ну так, я начинаю делиться опытом. Вот вы вступаете в кооператив и получаете вот такой клочок. The man Vyacheslav and the woman Lena go off on their own, turning down the offer to join the other two for a barbecue. И принимаетесь заставать жерди, доски, кирпичи, цемент, удобрения, саженцы. Я списочек составлю. Уж вы непременно составьте. Затем вы принимаетесь вкалывать в поте лица все выходные дни. В результате создаете себе такой дворец среди комаров. Лера! The two were just making small talk, complaining about the large quantity of mosquitoes at the summer house. А, это ты. Чаю хочешь? Да какой чай? Шашлык уже давно готов. Мы заждались вас. Я на диете. Мы на диете. This woman has just come back telling them that the barbecue has been ready now for a long time, and the woman, Lena, replies, I'm on a diet.
А шашлык удался, правда ведь, а? Не дразни человека. Да ну что ты, он же диетик. И вообще я пришла к выводу, что свиной шашлык лучше, чем бараний. Во-первых, он мягче, во-вторых, он лучше прожаривается. И особенно на свежем воздухе. On the way home from the summer house, Vyacheslav and his hosts are discussing different varieties of barbecue. Останови, пожалуйста. Ты что, обиделся? Да нет, что ты. Пока. Мы подождем. Доставь его. Ты же сама этого хотела. Хотела. These two have asked Vyacheslav if he's offended by the fact that he didn't participate in the barbecue. And he says, no, I just want to go off on my own. Во-вторых, надо приличие иметь, черт возьми. Поехали. Как ты меня напугал. Повтори, пожалуйста. Что я не так сказала? Как вы меня напугали? Ты сказала ты. Повтори, пожалуйста. The woman is surprised to find the man here and says, using the informal address, you scared me, and he says, repeat that. And then she repeats it using the formal method, and he says, no, do it the first way, the informal way. А что это у тебя? Крылья за спиной. Еще немного и взлетишь. She says, oh, now, what are you doing? Do you have Slava. Wings on your back? Are you going to fly Slava. Away? The two now seem to be on more intimate terms, as evidenced by the fact that she calls him the more informal Slava instead of the formal Vyacheslav. Меня ждут. Thank you.
Ты дома? Ты что, простудился? Заболел? Нет. Ну как доехали? Нормально. Голодный? Сейчас что-нибудь придумаем. Boy has returned and is very taciturn to his father's questions. It appears he's very concerned about the fact that the woman has spent time with his father. Ты стал какой-то не такой. Да? Откуда ты взял? Прическа другая. Ты почему так поздно? Then asked the father, hey, you look like you've changed a little bit. You have a new haircut. And anyway, why is it that you came home so late? Перевод сделал? Нет. Текст очень трудный. Тебе еще положить? Да нет, не надо. Ты что, не спрашиваешь, что я наснимал? Тебе что, не интересно? Да почему не интересно? The son asks his father, why don't you ask me about what I photographed? Aren't you interested? Ты проявишь свои шедевры? Тогда и поглядим. Заметан. А ты поможешь? Да я бы с удовольствием, со временем, не знаю. Ну, посмотрим. На велосипеде, что ли, покататься? Решила прогуляться. Как прогуляться? На улице ведь дождь. Ничего, зонт возьму. А ты ложись. Не жди меня. Тебе же надо завтра рано вставать. The daughter asks her mother where she's going, to which the mother replies, oh, I'm just going for a walk. The daughter then says, oh, you're getting so dressed up to go for a walk, huh? And the mother says, yeah, I just thought I'd stroll around a bit. За эту неделю ты стала какой-то другой. Возможно. And as it turns out, the man had told his son that he was going for a bike ride. Ничего удивительного. Скажи, а эта история с замком? Я тогда по телефону не поняла, что он за человек. Кто? Ну, знакомый просто. А он не такой, как его отпрыск. The daughter then tells the mother, you know, you look да a little different, as if something about you has changed. But then she then says, hey, Mom, anyway, what is the story behind that man that you stayed with while I was on my excursion? To which the mother replies, oh, he's just an acquaintance. Расхотелось. Да ты иди. Иди погуляй. Черт знает, что такое. Мы взрослые люди и шагу не можем ступить без оглядки на них. Получается, что мы от них зависим. Как будто мы их дети, а не они. Все. Все, начинаем новую жизнь. Все вместе. Они уже не...